Здравствуйте, все зрители и подписчики моего канала. Вот и распустились все 5 бутонов у моей Лелии Перини. Бутоны были похожи на головы фламинго с яркими бордовыми клювами. А сейчас вы видите, как будто модница накрасила свои губы яркой бордовой помадой. Цветы искрятся на солнце и приятного розового цвета. Уход такой же, как и за всеми моими котлеями. Летом южный балкон, полив по мере просушки, легкое затемнение по полдень и остальное время дня солнышко. Большое спасибо всем за внимание. Всем хороших наступающих выходных. До свидания.